Годом, друзья, еще один год мы прожили, мы выжили. За это вся слава Иисусу Христу. Мы находимся в Украине, в Одессе, и, конечно, время такое, такая страшная, жуткая, кровопролитная война идет, и такая жесткая война идет, также информационная, когда, ну, отовсюду просто э, с телевидения, от блогеров этих идет реально такой поток просто этих новостей, поток всякого влияния, пропаганды. И пройти это время, сохранить здравый рассудок можно только через благодать. Что такое благодать? Апостол Петр, он описывает, что прежде всего благодать ⁇ это когда мы родились свыше. От а чего происходит рождение свыше? От Слова Божьего. Когда мы питаемся Словом Божьим, когда мы каждый день погружаем свое размышление не в новости, не в блогеров, не в политиков, а в Слово Божье, тогда в нашу жизнь приходит рождение свыше. А как проверить, вот рожденный свыше человек или нет? А апостол Петр говорит, что дальше, где он говорит про рождение свыше, он говорит, будьте святы, как я свят. Бог, он святой. И он говорит, будьте святы, рожденный от Бога не грешит. Можно ли проверить, святой человек или нет? Святые у него мысли или грешные? Конечно же можно. И каждый из нас может себя проверить. Через Слово Божие я родился свыше. И второе, благодать, там же Петр говорит в первом послании, в первой главе, он говорит, нелицемерная любовь друг к другу, где наши самые близкие люди? В церкви. То есть благодать ⁇ это церковь стать живым камнем в храме Божьем, соединиться с церковью, и тогда в нашей жизни будет благодать. А зачем нам нужна благодать? Потому что только благодатью мы можем спастись. И апостол Петр говорит, что истинная благодать да, ⁇ это рождение свыше, это быть живым камнем в храме Божьем. И он говорит, тогда Бог сам утвердит, укрепит и сделает непоколебимыми. А это то, что нам надо. И зачем нам нужна благодать? Потому что благодатью мы спасаемся. Потому что благодать — это то, что когда Иисус Христос, Он совершил эту жертву на кресте, Бог говорит, как еще в пророках сказано, говорит, «Я возьму твои грехи и выкину их за хребет, я их не воспомяну более». Грехов и не воспомяну более. Друзья, это такое великое обетование, когда Бог просто может вся, всю нашу прошлую, вот эту дрянную, вот эту грязную жизнь просто выбросить за хребет. И мы можем быть рожденными свыше, мы можем иметь благодать, мы можем быть новым творением. Хочешь родиться свыше? Пиши мне, я помогу тебе, объяснить тебе Библию, помогу тебе соединиться с живой церковью. Да благослови тебя Бог! Що ж я суймо, як міцна твоя душа я пекло, а перед муками моїми не встає в ще ніхто. Душевні муки на землі страшніше усього У вічності я вдосталь свою людь втамовую з ними глузу. Включи з людей, які очікують у смерті їх спасіння Здійснюють і вслід. Я тут одразу зустрічаю в потой бічі, в царстві мертвих. Я приготую їм такі страждання, що на землі життя їм здасться раєм у муках вічних бронездійснені надії. Горять і тліють вони в моїх обіймах. Виступаю, як свідок вірний, я Боже, і в руках моїх ключі я виступаю, як первісток з померлих ключі від смерті яду належать мені, ад і повноваження склав свої Це наречена моя повінчана зі мною, я підношу голос свій, щоб захистити від скорботи, буде зі мною навіки вона, і на землі ти мучив душу і радою, і болем. Ти примушував, зрехтися мене, не вірити слову, і на землі ти мучив душу і зрадою і болем, ти примушував ваві, зрехтися мене, не вірити слову, але вона про душу свою. Перемагала істиною моєю, мене не бачачи, перемагала істиною моєю мене не бачачи, перемагала істиною моєю мене не бачачи.